Приготовление к праздничной ночи в самом разгаре. В предновогодней суете и погоне за подарками душа просит чего-то необычного. Например, украсить все вокруг. Предлагаем начать с кухни. А помочь нам в этом нелегком, но безумно интересном деле вызвались профессиональный дизайнер и флорист. Я хочу вам показать, как можно создать легко в вашей квартире новогоднее настроение при помощи еловых веточек, пихты и разных хвои. Возьмем губку флористическую, пропитаем ее водой. Берем небольшие кусочки части еловой ветки и вставляем в губку. А сейчас поставим свечу так, чтобы она не упала ни в какую ситуацию. А теперь мы дополняем нашу композицию всевозможными элементами, которые напоминают нам Новый год. Вот такой бант создаст торжественность нашей композиции. А теперь можно добавить элементы, которые очень легко сделать. Допустим, грецкие орехи, покрашенные золотом. Дополним нашу композицию вот такой вот проволокой. Золотой, под цвет наших грецких орехов. Такая композиция, которую мы составили в течение 70 минут, будет радовать вас 3-4 недели. Естественно, губку нужно постоянно поливать. Итак, нарядная елочка готова. Она встанет в центре праздничного стола, который мы сейчас и накроем. А все-таки хочется поставить большую елку, поэтому неуемная дизайнерская фантазия одним столом не ограничилась и перекинулась прямо на стену. Елочка получилась не простая, а волшебная, с множеством игрушек, сделанных своими руками. Мы сегодня сделали стилизованную ветку еловую, только не как мы привыкли ее видеть в зеленом цвете, а на фоне темной, просто окрашенной стены водоэмульсионкой покрасили стену в кофейный цвет и сверху взяли водоэмульсионную краску, отколеровали ее в бежевый оттенок и сделали стилизованные ветки. Еще мы здесь использовали рамки сделанные своими руками из золотистой бумаги, а также рамки обычные, купленные в магазине. Они выглядят как игрушки на нашей вот этой стилизованной веточке. Постарались создать новогоднее настроение у нас на кухне. Для этого мы задекорировали стену при помощи фоторамок и росписи водоэмульсионной краской. А также мы оригинально украсили новогодний стол, в центре которого находится композиция, сделанная своими руками. С вами работали ландшафтный дизайнер и флорист Виктория Рогман и дизайнер интерьеров Наталья Берка.